Обалдеть. Я попал к блогеру. Да нет. Ваша Да ладно, у вас такое, такое оборудование стоит прямо перед камерой. Ну что вы? Не мог я ошибиться. Ну, оборудование есть. Это, это, это оборудование от жены. Жена занимается продажами в интернете. Это все от жены. А оборудование прям для вокала, как минимум. Нет, нет, ну есть типа поп фильтр типа, ну это хрень типа, ну есть, есть, я типа взял и все. Я понял, ну ладно как Ну, хотите. Пользуюсь оборудованием жены типа. Пользуюсь оборудованием, я, я не тоже не иногда пользуюсь оборудованием жены, но природным абсолютно оборудованием, не техногенным. Ну у меня тоже, вас понимаю прекрасно, я тоже бывает Ну это это нормально, мне кажется, это вполне себе природно. Это нормально, для, для нормального полноценного мужика это нормально, да. Ну, по крайней мере, традиционной ориентации. Ну, по крайней мере, да. Ну, да. Может, по-всякому же бывает в жизни. Мы с вами, мы, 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 мы с вами поняли. Что... Ну, конечно, конечно. Да. Я без всякой, я не хотел вашу жену обидеть. Вот, кстати, откуда? Да. Родом или где живу? Же... Ну, можно Дома и так, или... можно и ту, и ту информацию, в принципе, я не против буду. Мне даже интереснее станет. Родом, родом. Родом из Ростовской области, а. город Миллерово, а живу, живу в Америке. Жив... А написано Украина, вот вообще ни разу не попал. VPN. А? Это VPN. VPN? VPN. <кười> Извините. <кười> Тут такая штука. Как у вас работает вот это вот расширение чат-рулетки, которая раньше показывала геолокацию собеседника? У, mm. меня, у меня вообще его нет, у меня никак не работает, я не знаю. И у меня не работает. Назвать, так... Меня так, нет. так, так э, э, нет, нет, смотрите, у меня не то, что не работает, у меня вообще его нет. Ну, VPN же вы поставили, значит, какая-то цель... Э, VPN я поставил, но, но через, через, через программу. Нет, цель, конечно, я вам объясню цель. Цель есть, чтобы общаться с русскими. Потому что объясню почему. Я живу в Америке. Ну, уже Ростова, это же Россия. Э, с Миллерова. Нет, я живу в Америке. Я родом услышал. я. Вы родом вот из Миллерова, так... вы мой сосед да. практически. А я же. Да. Да. А живу я в Америке. <гум> ну там, вы знаете, Миллер, там недалеко. Шахты, Гукова там. Э -э живу я в Америке. И чтобы общаться мне с русскими, мне нужно поставить VPN э -э Украина. <гум> почему Потому не почему? Россия? Потому что мало. Ну объясняю, да -да, мало кто с России ищет людей, то есть ставит себе страну для поиска Россия. Ты... Большинство ставит Украина и, например, мало кто ставит Америка для поиска. Большинство ставит э, Украина и поэтому пипя, Украина. Удивительно, не знал я о таких тонкостях, но в принципе. Вы думаете, что россияне и украинцы э, ищут здесь какой-то контакт для примирения, или как? Я так не сказал. Вы заменили. Это вопрос был. Я сейчас спросил. Я так не думаю. Вы спросили меня, зачем я поставил VPN? Я вам вроде. Да, вы мне сказал. объяснили, зачем вы, вы поставили VPN, я уже понял. Да. А почему да. в целом. Вы, вы задали потом. потом мне вопрос, я. А почему, думаю почему вы думаете, что россияне ставят специально Украину, а украинцы, я предположу, ставят специально Россию, да? Ну, скорее всего, ну, это факт. Это не то, что я так думаю. А это, как вы думаете, это зачем? Почему? Это факт. Ну, не знаю, это факт конкретный. Ну, обсуждают э, войну, наверное, скорее всего. Как видится, война это из океана. Вы давно живете за океаном? Давно, прям очень сильно давно. Как она видится оттуда? И еще один вопрос. Два, лет, два лет, лет, летах, наверное, наверное, уже 18. Ну достаточно да давно, мы, да, достаточно давно. Два вопроса. Как видится война? Это из за океана. И второй вопрос. Если э, хотите, не отвечайте. Э, за кого вы голосовали на выборах президента США? <голосы> Давайте так, на, на какой первый вопрос как вам удобно? Я, я, я отвечу вам ну, один или другой. Как вам удобно? Как видит вой, война за океан, как видит, э, видит, смотрите, как я, это вижу как обычный житель, это плохо, конечно, это ужасно. Когда умирают люди, это всегда нехорошо. Я думаю, я ответил mm. на этот вопрос. Ну, в целом. А, второй вопрос, за кого, за кого я голосовал? За Трампа. Mm. Могу еще один вопрос поставить? Да. Как вы видите окончание этой войны? Что необходимо для того, чтобы она, наконец-таки, закончилась? Ну, послушайте, вы в одном вопросе задали как-то несколько вопросов. Давайте немножко сформулируйте его правильнее. Один вопрос. И... Как, вы окончание... как вы видите окончание этой войны? <утир> Слушайте, скажу так, больше есть, наверное, и хотелки, а как я вижу, я же, как сказать, так не баба Ванга, чтобы видеть окончание этой войны, да? Хотелки только какие-то. Хотелки, хотелки. озвучите, я же с вами разговариваю. Ну, со мной, конечно. Ну, хотелки это, знаете, ну, это такое там. Пусть живут все во всем мире. Хм. Слушайте, вы... Очень сильно далеко подходите, вы можете прямо спросить, я прямо не стесняюсь. Вы очень сильно далеко подходите и. Ну, просто мне, мне очень интересно понимать. Но все-таки для. Я знаешь... вижу. Вы, вы, вы далеко подходите. Вы хотите спросить меня, скорее всего, поддерживаю я Украину или Россию? Нет, я знаю, кого поддерживать поддерживаете. Я это чувствую по вашей риторике. Вы поддерживаете никого, вам все равно. Нет, я поддерживаю Украину житель Миллерова из России поддерживает Украину. Да, у меня, я вам больше скажу, у меня отец там живет до сих пор в Миллерово. А он знает, что вы поддерживаете Украину? Он тоже поддерживает Украину. Из Миллерова. Да. Ну, пожалуй, смелый мужчина ваш отец. пожалуй, да. Ну, там, пожалуй, никому не рассказывают, но мы с ним общаемся. Но все-таки вопрос мой состоял не в том, кого вы поддерживаете. Вопрос, мой, все-таки состоял в ну том. Ну, вы к этому тон тон тонко, тонко подходите, постоянно. Нет, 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 я не пытаюсь э Юлить. Я действительно спрашиваю, как вы видите э, способ окончания этой войны? Что для этого необходимо? Как по-вашему? Я, ну, ну, я, но ну, я же вам сказал. Ну, я же сказал, э, слушайте, а, что для этого нужно? Ну, это уже другой вопрос. Слушайте. Что для этого нужно? Во-первых, я думаю, политическая воля. Чья? Это ну, некоторых людей, которые воюют, например, Путина, например, uh -huh. в том числе, да? И в том числе, в принципе, и Зеленского. Ну, конфликта. Uh -huh. Политическая воля, да. Ну, просто есть вопрос, на каких условиях, и понравится ли этом, это либо одно или другое условие каждой стороне, но это разные вещи. Вы голосовали за Трампа. Он сейчас, среди прочего, озвучивает несколько ультимативные требования и к России, и к Украине в отношении прекращения огня. Среди прочего, я где-то в средствах массовой информации, сейчас сразу скажу, я не помню, в каких источниках прочитал, что он осуждает передачу Украине оружия большой дальности. Смотрите, смотрите, могу вам объяснить по этому поводу. Я голосовал за Трампа, ну я как американец, я не голосовал за Трампа для того, чтобы, например, там что-то решить с Украиной. Я это все понимаю. Я понимаю, голосовал за Трампа, я что, понимаю, там, что как вы как американец, голосовать для себя. Для... Голосовали для себя. Да. В свое время украинцы примерно так же голосовали за э, свою сегодняшнюю власть. и Можете да. мне это не рассказывать, там, такой. Я не рассказываю. Я, я пытаюсь понять э, не внутреннюю политику Соединенных Штатов, а внешнюю. Я понимаю, что американцы голосуют президента выбирая себе, а не русским или украинцам. Я это прекрасно понимаю и осознаю. Вы выбираете президента для себя, вы делаете, э, совершаете свои победы и совершаете свои же поражения, делаете свои ошибки. Это как бы дело, но ну, абсолютно внутреннее. Но я хочу услышать ваше мнение в отношении внешней политики вашего нового президента, который 20 января да, вступит в должность, если я не ошибаюсь. И Слушайте, вы, ну, вы так сказали, отношение вашего нового президента, внешней политики. Я Послушайте, я вам скажу честно, я его еще не знаю, потому что президент еще не вступил в силу, и отношение его, я пока не знаю ее Вы политик, не слышали его внешние да? Послуша, послушайте, он его, его меняет там постоянно так вот так по, по щелчку. Вы считаете Автор... нормально, когда президент да. по щелчку меняет свои заявления? Послушайте, да, послушайте, послушайте. Я, возможно, буду обсуждать только те вещи, которые уже случились, эти вещи я смогу они А не будет ли поздно? Но те вещи, которые Возможно, будет поздно. Я не могу с вами здесь гадать и обсуждать вещи, которых нет. Ну, понимаете, это ну, ерунда, если ну, не честно. Нет, я понимаю, что для вас да. это ерунда, как для человека, живущего в Соединенных Штатах. Для вас это очень далекие проблемы, которые вас касаются меньше всего. И я это не осуждаю. Это абсолютно нормальная ситуация. Так и должно быть. Я о другом спрашиваю. Вы лично слышали о каких-то его внешнеполитических заявлениях, тезисах или нет? Ну, я, я, понимаю, я понимаю, к чему клоните. Это, например, то, что он говорил, что закончит войну там за сутку, за сутки, там, дальше. Э, В... Но это, В... Уже, В... Прошло, В... это В... уже прошло, В... это уже прошло, это уже не сработало. Нет, ну как не сработал, он еще не президент. Он не президент, но он заявлял, что он закончит э, войну в течение 24 часов после объявления результатов. Ну, я же сейчас. А ну нет. я же сейчас тоже об этом. Об этом ну, да. я понимаю, это уже не случилось. Это уже не случилось. Вы поэтому. об этом спрашиваете? Ну, вообще-то, нет. На самом деле нет. Для меня все-таки важно. Ну, послушайте, со соберите, сформулируйте как-то. Так я вопросы, и пытаюсь. Вы, возможно, вы просто вы в моих вопросах слышите не то, не что вам удобно. Вас, я ваш пытаюсь ваш сформулировать вопрос. достаточно точно. Если вы попробуете меня все-таки услышать, вопрос мой состоит в том, вы... что я хочу вы... от вас услышать. Видите ли вы, понимаете ли вы, знаете ли вы? какой вектор внешней политики вашей страны будет проводить ваш президент, и будет ли он его проводить для окончания этой войны? Или это очень второстепенные вопросы для Америки? Я думаю, при Трампе это, думаю, второстепенные. Так, вы хорошо сказали. Я думаю, это второстепенные, прям, прям второстепенные, потому что я думаю, для Трампа больше. Ну, судя с его политической программы, как бы, да, его больше волную, волнуют мигранты. Mm. Ну что ж, я услышал, хотя я имею другое мнение по этому поводу. Я не думаю, ну, что для это него это второстепенные вопросы, потому что mm. человек склада Трампа как вас... склада Трампа, смотрите. Для вас есть... это мнение даже даже, даже, даже даже не спорю, не забираю. Это ваше мнение. Да, я его еще не сказал. Или вам не интересно? Ну, если не ну, интересно, конечно, если я не буду озвучивать. Как вас зовут? Нет, послушай, конечно. Николай. Николай. Меня зовут Сергей. Да. Э, Но ну, если интересно, я все-таки скажу. Мне кажется, что человек склада Скажи. Дональда Трампа э, склада характера, э, образа мышления. Естественно, я знаю это все поверхностно, безусловно, только из средств массовой информации. Но люди подобного склада, они очень чувствительны к успешности, популярности. А один из тезисов, с которыми он пришел к власти, ну наравне с мигрантами, был мир безапелляционный мир. Опа, у нас прилет. Если бы, если он не достигнет этого мира, то внутренне для него, для самого, это будет поражение. Я не знаю, как он это будет переживать, или или плюнет. Думаю, смотрите, я думаю насчет этого, ну понятно же, понимаете, это все какие-то, когда люди стараются прийти в Азию, тем более в Америке, это какие-то более, ну я так думаю. Там, я не то, что это, там я глаз народа, да. Э, это более такие популистские, как бы разговоры там и так дальше. Конечно же, он не закончит войну там, и конечно же там с мигрантами проблема будет и как как была. Ну, это более предвыборная программа, знаете такая. Вы считаете нет, это нормально там, голосовать, нет. отдавать голос человеку, э, нет. за которого вы заведомо нет, знаете, нет, что нормально. это популизм? Нет, не нормально, смотрите, просто, ну, есть два варианта, как бы, Байден, типа, да, было, как бы, Байден-Трамп, ну, mm. типа, Харрис, Камала Харрис. Вы считаете, ну, это, что это, это два партия. варианта? Ну, ну, нету других. Ну, ну мне ну, кажется, ну, демократическая партия и республиканская, вот это варианты, а не Харрис, у вас же нет. Ну, Камала Харрис была. Ну, это не важно. Да. Э -э -э ну, и там. Это же типа, институции. Да. Ну, я считаю, все равно, Трампа более... Ну, послушайте, если mm -hmm. будете mm -hmm. перебывать, mm -hmm. мне с вами будет неинтересно. Да, я слушаю, слушаю. <связываю> uh, все-таки я считаю Камалу Гаррис более слабым политиком, чем Трампа. Uh, Трампа я все-таки даже, конечно же, пони понимаю все эти высказывания, понимаете, и так дальше. Но все-таки я думаю, что для Америки, для Америки, я, в принципе, и голосовал для Америки. Это будет лучше, потому что Байден уже, я думаю, свое изжил. Уже конкретно, там, ну, там, деменция, старческий маразм. Там. Да, они же почти так. ровесники. Трамп, в принципе, он тоже. Ну, они же почти ровесники. Ну, ну, да, Трамп, ну, да, слушайте, там тоже, там, близко к этому подходит уже, но он выглядит, ну, все-таки свежей. А так как, ну, нету вариантов больше, ну, за кого... Вы, вы не обижайтесь, Николай, но у меня такое впечатление, что вы, что вы рассуждаете, как человек средней полосы России, а не житель Соединенных Штатов. Вы выбираете, возможно. вы, вы вот рассуждаете. Ваше право думать, как вы хотите. Я все-таки закончу. Речь же идет не о, выборе, не о выборе царя, не о выборе человека, который придет и скажет, вот так, вот так будет, как я сказал. Но все-таки в США это не очень работает, вот таким образом. Послушайте, как работает, как не работает, это показывает выбор. И все. Здесь ну, такой, тут ну, не, поспор, не что... поспоришь, это ответ на все вопросы. Да, вот, вот, вот. Вот, смотрите, показывают выборы, как у нас работают. Вот дело в том, почему-то в России выборы не показывают. В России, как мы видим, там, вкидывают там и так дальше. Да, я я вроде бы я ни одним сказал, своим застырял. словом не оправдывал да, э, э, да, Россию. То, что, сами, сами знаете, ну, окей, окей, не будем в этом, просто сами знаете, застыря, да. Так и как это работает, ну, поэтому как-то так. И, я же не пытаюсь вас учить, поймите меня правильно. Я пытаюсь понять, чего ждать. Ведь от позиции Соединенных Штатов во многом зависит то, как будет происходить, что будет происходить на землях Украины и России. Вы же понимаете прекрасно, что, допустим, послушайте, если завтра Трамп, если завтра, если завтра, А Дональд Трамп, значит, вы, ограни... вы не поняли, да? да я понял, что вы не знаете, это я понял послушайте. прекрасно. Можно, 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 можно вам просто? Да, можно, конечно, вам, конечно. Честно так, вопрос. Сколько у вас класса образования? Ну, 10. 10 классов. Больше не учились нигде. Учился. Может, спросить, сколько классов? А где? А где учились? Ну, какое у вас образование там? Я закончил сначала специальность реактора строения в Харьковском политехническом институте. А потом в Харьковской юридической академии специальность права. А, окей, то есть я, я понимаю, у вас высшее образование, так, Два. ну, может, это спи, может, это спихну на возраст. Зачем вы по пять раз задаете одни те сами вопросы? Ну, я не слышу ответа. Может, возраст, Понимаете, ну, в чем дело? Я не слышу ответа. Я слышу какие-то общие фразы. Так, если я вам ответил изначально, что я не знаю, то вы думаете, что больше я вам что-то скажу, или что? Я не знаю, у меня удовлетворяет. Ну, мне тарип. уже больше не интересно. Хорошо. Мне никогда. уже больше до интересно. свидания. Я, наверное, до свидания. Спасибо, до свидания. Ростов. Можно вывести Миколая из Ростова, но Ростов из Миколая не выведешь.